день. Я надеюсь, мой доклад будет проще, не такой сложный, как предыдущие, потому что сам объект мне кажется легче для понимания. Как вы все уже узнаете, у нас планируется ратификация соглашения об ассоциации Украины с Европейским Союзом. Подписав договор об ассоциации, Украина берет на себя огромное количество обязательств, связанных с защитой интеллектуальной собственности. Все эти нормы изложены в главе 9 соглашения. Статья 201 и 209 данной главы посвящены географическим указаниям. В соответствии с данным соглашением наша страна обязуется обеспечивать охрану 3200 географическим указаниям. Перечень этих наименований содержится в приложениях к соглашению. Эти наименования охватывают три категории продуктов. Это продукты питания, сельскохозяйственная продукция, вина и алкогольные напитки. Наше же законодательство предоставляет возможность охранять более широкий спектр и список товаров. Среди них и есть изделия художественных народных промыслов. В одних случаях особые свойства этих товаров определяются только человеческим фактором, то есть это долголетний опыт и производственные традиции. Например, петриковская роспись, королевские тканы и полотенца. В других случаях одновременно человеческий фактор и природные условия. Так, например, характерные свойства карпатских резных изделий определяются производственными традиционными навыками, а также возможность использовать природные средства. Это древесину бука, карпатскую ель. Ну, народные художественные промыслы в Украине являются неотъемлемой составляющей культуры. Они вобрали все черты нашей национальной культуры. Из поколения в поколение передаются тайны технического технологического мастерства. Совершенствуются приемы обработки природных материалов. На протяжении веков мастера создавали вещи, необходимые людям в быту. Лучшие из них мы теперь называем произведениями народного искусства. В ряде населенных пунктов это Пашня, Решетиловка, Богуслав, Петриковка, Глиняны и многие другие существовали школы традиционно народного искусства. В то время как многие государства сумели сохранить традиции народного искусства и сделать из них доходный бизнес, Украина не смогла сделать их, превратить народные промыслы в прибыльный сектор экономики. Существует ряд специальных указов и законов, но не разработаны механизмы которые бы позволили мастерам защищать свои работы. В наши дни, в период возврата к экологически чистым предметам быта, народные промыслы становятся новыми экономическими отраслями. Развитие народных промыслов можно сочетать с туризмом. Все это может принести хорошую прибыль предпринимателям и пополнить бюджет государства. Ведь часто гости нашей страны везут домой сувениры на память. Сувенир – это визитная карточка каждой страны или региона, а также надежный источник пополнения местных и национальных бюджетов. Выгода здесь налицо. Поднятие имиджа страны и экономическое процветание. И действительно, можно заметить, что сувенирных лавок, магазинчиков становится э, значительно больше. То есть существует возрастание спроса на сувенирную продукцию. Проводятся ярмарки, э, выставки, на которых люди могут купить изделия народных промыслов. Однако Удовольствие это довольно дорогое и для покупателей и производителя. Ведь вы знаете, что, допустим, вышиванку можно купить и за 150 гривен, и за 5000. Все зависит от того, кто ее произвел и какого она качества. Для всех вас не секрет, что наши прилавки завалены сейчас штамповками китайского производства. И даже нашу вышиванку можно купить с с надписью «Сделано в Китае». Сегодня проще купить, наверное, африканскую маску, чем изделие художественного народного промысла «Истина», произведенное в Петриковке или в Богуславе, или в Косовском районе. Так как спрос на украинский сувенир уже намного превысил предложения, которые могут предоставить наши мастера, поэтому этот незанятый сектор на рынке освоил иностранный конкурент. Сегодня число подделок изделий народных художественных промыслов просто не с реальным выпуском изделий. Не более 5-7% составляет истинная продукция, все остальное ⁇ это контрафакт. Такое положение вещей является закономерным, ведь государство в течение многих лет не уделяло внимания этой отрасли. Это дискредитирует изделия народных промыслов как на внутреннем, так и на внешних рынках. Одним из способов защиты изделий народных художественных промыслов может стать регистрация географических наименований. В нашем государстве предусмотрены нормативные акты, которые позволяют регистрировать. Это закон Украины об охране прав и правила составления подачи и проведения экспертизы. В законы правила определяют круг лиц, которые могут подать это лица или группа лиц, которые в заявляемом э, географическом месте производят товар. Это ассоциация потребителей и учреждения, которые имеют непосредственное отношение к, э, к производству, изучению соответствующих продуктов. Также э, ну, чтоб, не, значит, закон э, устанавливает документы, которые должны подаваться вместе с заявкой. Это документ, подтверждающий, что заявитель производит товар, заключение специального уполномоченного органа о том, что особые свойства определены географическим местом, и заключение специального уполномоченного органа относительно границ географического места. Распоряжением Кабинета министров определены также органы, которые выдают документы, подтверждающие необходимые для подачи заявки. На агрополитики положено в отношении товаров сельскохозяйственного производства, на культуры в отношении изделий художественных народных промыслов, на Государственное агентство земельных ресурсов в отношении определения границ географических мест, Министерство охраны здоровья в отношении продуктов питания, производственного сырья и минеральных природных вод. Также в нашем законе в статье 17 предусматривает предупредительную маркировку, то есть производители могут маркировать свои, свои изделия. Аббревиатура НМП – это зарегистрированное название, место происхождения товара, и ГЗП – это зарегистрированное в Украине географическое указание происхождения. То есть заявитель имеет право регистрировать и маркировать свою продукцию, доказывая, что она действительно происходит из данной местности и действительно обладает особыми свойствами. Я бы хотела еще вкратце вам сказать о том, какие объекты народных промыслов уже могут быть действительно объектами для регистрации. Ведь еще в январе 2013 года Министерство культуры Украины определило первые объекты нематериального культурного наследия, куда вошли Петриковская роспись, Косевская керамика, Королевецкие тканые полотенца, Апашнянская керамика. И в конце 2013 года ознаменовался для нас очень значимым событием. ЮНЕСКО приняло решение о включении Петряковской росписи в список нематериального культурного наследия человечества. Впервые в своей истории Украина завоевала такой почетный статус. Теперь я... Почему-то не листается. Вот, да. Вот вкратце примеры наших народных промыслов, которые могут стать объектами регистрации. Это Петриковская роспись, Днепропетровская область, Петриковский район, поселок городского типа Петриковка. Знаменитая Петриковская роспись стала визитной карточкой Украины, Петряковские мастера изобрели оригинальный способ окраски деревянных изделий, вытащенную из дерева посуду покрывают специальным грунтом, расписывают жаростойкими красками, не меняющими цвет при высокой температуре. Основные элементы петряковского орнамента – цветы, которые растут в данной местности, листья и ягоды. Косевская керамика. Ивано-Франковская область, Косевский район, город Косев. Для Косевской керамики характерны сложившиеся традиции, технологии и росписи. Роспись под глазурной с двукратным обжигом. Применяется широкий спектр геометрических и растительных мотивов, а также сюжетные росписи, которые передают живую природу, изображают животных и людей в окружающем мире. Изготавливают и расписывают косовские мастера самые разнообразные предметы. Посуду, подсвечники, плитку, фигурки. Цвета Косовской керамики – это желтый, солнце, зеленый, живая природа, коричневый, земля. Далее апашнянская керамика. Полтавская область, Зиньковский район, поселок городского типа Апашня. Это народное гончарное художественное изделие с подглазурной росписью. Апашня издавна ставилась своими гончарными изделиями, изготовление которых развивалось тем, большим, благодаря большим залежам близ нее высококачественных глин. Апашнянская керамика является традиционной украинской керамикой. К основным группам апашнянских изделий относится поливальная и рисовальная посуда. Это горшки, кувшины, миски, жбанки, бочонки. Расписаны преимущественно растительным орнаментом. Королевецкие тканые и полотенца. Сумская область, Королевецкий район, Голод Королевец. Королевское ткачество – это уникальная технология производства, пожалуй, единственная в Украине. Техника ручного перебора и дизайна, который с одной стороны сохранил древние традиции украинского откачества, и с другой единственный в своем роде с характерным сочетанием белого и красного цветов. Изгиталивается изделия из хлопковой нити, а рисунок криловыми. Художественный образ королевского рушника вобрал основные черты украинской орнаментики. Розетки, круг, роб, квадрат, треугольники, звезды. А теперь мне бы хотелось вкратце сказать о том, как в Европе стараются защищать изделия своих народных промыслов. Их законы, многие законы отличаются от наших, и у них не предусматривается законом. Но, тем не менее, находится много разных способов, которые позволяют им защищать свои изделия. Возьмем на примере Италии муранское стекло. Все вы знаете, что это стекло производится на острове Мурана в Венеции. Это уникальная технология изготовления, это ручная работа, плюс метод уникального выдавания стекла. Венецианское стекло – это известнейшая уже сотни лет уникальная продукция ручной работы. Это изделия, как, как защищают свои изделия. Значит, законом был установлен коллективный товарный знак, который удостоверяет, что изделия произведены на острове Мурана. Знак принадлежит регион Венета, исключительный владелец товараного знака. Сам регион дает право производителям маркировать свою продукцию. Как, ну, то есть, наличие этой этикетки на изделии гаранти, полностью гарантирует, что стекло сделано только на острове Мурана и только местным мастером, сохраняющим древние секреты стекольного мастерства. Внешне это небольшая наклейка на изделие. Ее нельзя убрать или переместить без повреждения целостности самой наклейки. Это прямое доказательство подлинности происхождения изделия. И многие муранские производители присоединяются к этой торговой марке. Также в городе, и не только в Венеции, а во всех итальянских городах, да и не только, на магазинах есть вывеска, что здесь продаются изделия, которые подтверждены сертификатом. Да, там тоже есть очень много китайской продукции, но есть магазины, в которые действительно вы можете зайти и купить истинно подлинные, произведения искусства. Хотела бы показать количество зарегистрированных в России, значит, в России более 100 регистраций мест происхождения. И очень многие из них относятся именно к художественным промыслам. То есть это и кружево, и роспись, и фарфор, и мрамор, и кжель. То есть я так считаю, что в нашем государстве есть не меньше объектов, которые могут быть защищены как места происхождения. Чтобы хотелось подчеркнуть, в чем выгода регистрации? Это выгодно производителю. Этот объект позволяет выделить свой товар из массы других товаров и противопоставить его. Потребителю наименование происхождения позволяет ориентироваться в товарах, экономить время, избегать риска приобретения товаров, не обладающих теми свойствами. С точки зрения выгоды для государства, можно сказать, что наименование места происхождения способствует развитию ремесел, промыслов, производств. Что, мне кажется, вот необходимо сделать и патентным поверенным, и отдельным министерством, это провести просветительскую работу. Очень многие мастера э, и фабрики, они даже не знают о существовании такого способа защиты своей продукции. Э, недавно, будучи, я общалась с патентным ведомством в Молдавии, они э, при Министерстве культуры собрали производителей народных производств, провели среди них просветительскую работу, э, учитывая то, что они уже вступили в Европейский Союз, и э, ассоциацию, да, и э, хотят э, иметь равную возможность э, свои товары тоже выводить на европейский рынок. Э, необходимо объяснять э, э, вот, э, некоторым руководителям регионов, э, которые даже недооценивают о том, что с помощью регистрации на и мест происхождения э, они э, привлекают внимание к своему городскому и сельскому поселению, к местности, к его территории, могут привлечь к своему региону настоящее внимание. И э, хотя доклад мой был посвящен только художественным народным промыслам, я бы хотела обратить внимание, что тот список, который мы передаем, который нам передает Европейская ассоциация, э, должен появиться и наш список, который мы можем дать. Ведь на данный момент у нас э, были регистрации только крымских вин. У нас нет регистрации ни карпатских, ни одесских вин, э, ни продуктов э, питания, ни сельскохозяйственных продуктов. То есть страна богатая, имеет э, много объектов, которые могут стать объектами защиты, и которые мы можем и хотим вывести в Европу. Но, к сожалению, на данный момент э, этих регистраций нет. Я надеюсь, что со временем они будут, и мы достойно выйдем на рынок в Европу. Багато потрібно дозвілів отримувати. Можливо, це також стримує заявників. А в той же час ви говорите, що європейський досвід дещо в деяких країнах, дещо він якби менше має цієї дозвільної системи. Там... Можливо, нам потрібно запозичити цей досвід і спростити саме з внесенням воно... змін до закону. Я, я могу Пожалуйста. дуже да. Пожалуйста. можна я включусь? Петрованович, в Європейському Союзі. это не просто сложная процедура. Наша процедура регистрации по сравнению с европейской – это упрощенный, облегченный лайт-вариант. Это я вам абсолютно точно могу сказать. И по цене, и по процедуре. Потому что в странах Евросоюза процедура регистрации географического указания может достигать до 10 лет. Там, друг, там действительно другая система, но система другая не в процедуре регистрации самого ГЗ, хотя там тоже есть нюансы, но только лишь в сторону усложнения. В Европейском Союзе есть то, чего нет сейчас у нас, которое является составляющей охраны ГЗ в Европе. Это система контроля. Вот это действительно то, чего у нас нет. В процедуре регистрации, если вы обратили внимание на статьи о соглашении об ассоциации, то там написано, что стороны как, ну, вызнали однаковость подходив до процедуры регистрации. И это действительно так. Мы не можем быть слепком друг друга. В каждой стране своя правовая система. Но подходы у нас одинаковые. И не это является, к сожалению, тем ну, сдерживающим стимулом при регистрации. У нас нет... Сейчас, можно я... Две, я две секунды закончу только. У нас нет то, ну, в классическом варианте ГЗ, вот чего у нас нету. У нас нет э, вот тех ассоциаций, ведь регистрируют в Европе в не отдельные заявители. В чем же ж вот и прикол в, в системы? В Европейском Союзе регистрируются, вот, э, ну на примере, давайте простой пример, э, известная ГЗ Португалии, да, Портвейн. Так у них институт Портвейна, и он занимается от и до. Это нет, институт Магарач это производитель, а это институт, который регистрацией портвейна занимается. Они определяют качество вина. Они знают, кто у них имеет право производить портвейн. Потребители, ой, потребители, производители не ходят с заявками по инстанциям они определяются, они кооперируются, там кооперативы этим занимаются. А у нас, к сожалению, так вот построена работа субъектов, что у нас каждый должен бегать, вы правильно говорите, вот эти выставки, попробуй пока собери. я с вами вас. Да. Так только так, а как иначе? А что не сделать единую комиссию, где чтобы были фактически. ситуационно? Смотрите, э, не может быть единой комиссии, потому что вопросы регистрации каждый э, товар уникален. Да, это вино, это там крепкий алкогольный напиток, и в, также в Европейском Союзе у них процедура регистрации зависит от товара и имеет особенности, что-то проходит быстро, что-то проходит медленно, в зависимости от товара и какие требования, какие спецификации нужно готовить для процедуры регистрации, и по этим спецификациям потом будет проходить контроль товара на рынке, чтобы вы знали, что если вы платите деньги, вы покупаете истинный портвейн там или что угодно, любой объект, товар, который охраняется, на который производитель имеет право нанести вот эту маркировку, охраняемая ГЗ. Да. Не в процедуру. Если бы понять. это было, ну, было бы все. я проще Вы давно расскажу. поменяли процедуру, Можно, если бы в этом был ключ и, проблемы. И Можно мне дополнить немножко э, Иваненко, да? Вы говорите, что быстро у нас процедура. Трусковецкому мы 12 лет. И зарегистрировали Трусковецкой 12 лет, и оказалось учебное, потому что мы, когда подавали документы, мы там три реальных больших производителей. Мы взяли этот район, который был у одного производителя. К тому времени, через 12 лет, вот оказалось, что это район ограничен, потому что другие производители рядышком, а не подавали. Поэтому изменить это практически невозможно. А вот рациональное зерно, Петр Иванович сказал, что мы действительно, у нас есть какая-то, извините, не очень хорошая комиссия по слову Украины. Там куча... Куча всяких специалистов непонятно откуда. А почему вот это не взять с этих ведомств, не проявить ведомство инициативу и сделать комиссию по одному специалисту, чтобы эта комиссия села и рассмотрела эти материалы и приняли. Королевский ручник, который Лена говорила, да я столько материалов подготовил, заступника главы судской администрации, районы администрации и так далее, с производителем. Но наши чиновники сегодня он глава администрации, завтра нет вот все эти материалы до сих пор они, я не знаю, не зарегистрированы в нашей все лесники, потому что нет кого подать, нет кого взять документ, вот этот доверенность, чтобы я мог подать заявку на краеведческое лесник. Ну, можно Давайте я Давайте все-таки, вот, может сделаем Петр эту комиссию. Иванович, вот для вас, да, чтобы... с какого-то ведомства легче взять. Нет, вот смотрите. Вот, там вот я хотел бы да. Ленин, смотрите, будучи в Грузии, вот как они вышли из таких положений? Постановой Подождите, смотрите, города. грузинские Дождя... производители вина объединяются в одну ассоциацию, ведь у нас не все хотят объединяться, каждый хочет иметь как бы свою регистрацию личную, монопольную. Они объединились и регистрировала это наименование, на этих названий грузинских вин, которые сейчас во все патентные ведомства мира поданы. А, Определенная ассоциация виноделов. Они зарегистрировали. Ассоциация виноделов, она знает своих производителей. Они обращаются всего лишь к ним, и они им дают. Им не надо бегать по этим всем инстанциям и брать на свой определенный. Они мало того дают, что разрешение, они контролируют. Если это вино не соответствует, этот производитель право маркировать свою продукцию. То есть ассоциации, вот если бы у нас вот было же в докладе, кто может, ассоциации, вот может быть какая-то ассоциация Нет, народных художников ну, объединившись, закон обратилась плохо. в министерство. Плохо работает этот закон. Может, раз не получается у нас так, ну почему не сделать... Но нам никто не помогает ком... этому закону Нет, работать. Нет, ну эту комиссию сделать на каком-то межведомственном уровне, сделать, пускай решает эта комиссия. Ну вот сейчас у меня подана заявка на слово Инкерман. Ну не стал Инкерман. Вот. Ну кто даст сейчас заключение, что это наименование Ну никто не даст. И мы лет 10 будем ждать, пока нам Крым возмутится или еще что-то. Также и по другим. Очень хорошо, что ведомство начало уделять внимание этому институту уже на второй или третьей конференции. А с другой стороны, это самый запущенный институт интеллектуальной собственности. И в ассоциации, в угоде, у нас что там есть? Когор, Солнечная долина, и еще одна марка вина. В то же время у нас все минеральные воды зарегистрированы как товарный знак. Вот тот Магарач, о котором мы говорили, признан общеизвестным знаком. Ну хорошо, мы защитили от пиратов, которые там хотели его присвоить, там и так далее, с одной стороны. А с другой стороны, меня удивляет, как можно водку русскую регистрировать в наш реестр, Какие там особливые э, вообще Весь Советский Союз выпускал. Ну, пусть они у себя объявили ее географическим указанием. Но нам зачем это делать -то? И у нас оно в реестре, водка русская. Да. И э, вы правильно говорили, что надо провести совещание, но не патентным поверенным ведомству. Возможно с комитетом науки ОСВИД, и освіти, возможно с этими, то есть это должно быть республиканское с министерствами совещание, потому что уже кричащее. То есть 16-го будут голосовать за ассоциацию. Вы сами прекрасно знаете, что этот институт там практически не представлен. Там ужасно что записано, среди какая-то еще там. То есть э, дали задание, я так понимаю, областным администрациям, и они кто вошёл раз туда поносил, абсолютно не координируя с вами и так далее. То есть переговорный процесс Минэкономики провалило вот по этому институту. Поэтому нам надо выходить и поправлять эту ситуацию. И, наверное, надо в рекомендациях записать, что... Геннадий а что, что конкретно, какое совещание, вот, чтобы понимать? Имеется в виду, что в министерствах настолько часто меняются отделы, которые выдают эти э, заключения, что иногда, даже когда заявитель обращается, мне сложно указать, куда, кроме названия министерства. А там они уже по министерству идут и ищут, и ищут, и, конечно, получить. Ну, это уже как бы вопрос не к нам.